Тяжело, мы готовимся. Всю жизнь проводим в спорте, тренируемся. Стараемся укладываться по максимуму. Мы знаем, к чему мы идем. Наша цель Олимпийские игры в Рио. Это как небольшая репетиция была. А там были практически все, все мои главные конкуренты, вот, которые будут на чемпионате мира. Поэтому сделаем выводы, я думаю, положительные. Вынесем все самое полезное из этих соревнований. И будем двигаться вперед по направлению к чемпионату мира в Лас-Вегасе. Ребята отборолись безукоризненно. Там не бывает так, чтобы все было хорошо. Кто-то выпадает, кто-то сегодня готов, кто-то будет завтра готов.